Я редко Вячеслав, житель Донбасса, временно вынужден проживать на территории города Киева. Я был приглашен как гость на это мероприятие. Мне интересно следить за политическими проектами. Я не равнодушен к своей территории, поэтому пока смотрю, что может дать этот проект нашему краю, нашей нашему Донбассу. Не больше, не меньше. А вот говорят, что это проект, такая как бы партия регионов под гидой администрации президента. Вы знаете, мне трудно сказать, насколько это объективно, в чужие умы не влезешь. Я просто не так давно услышал про этот проект, посмотрел, что о нем говорят в регионе есть очень позитивные моменты в этом плане. И посмотрим, время покажет. Знаете, даже если это так, то это будет все равно до поры до времени скрываться. Но есть мудрая пословица, сшила в мешке не утаешь. Поэтому все когда-то тайное становится явным. Уважаемые участники форума региональных лидеров, я представляю городскую громаду города Мариуполя. Это полумиллионный город. Более 70 тысяч переселенцев, 47 тысяч пенсионеров проезжают, получают у нас пенсии. И я хочу сказать, что беда, близость агрессора со стороны соседнего государства объединила жителей города с разными политическими взглядами. Тысячи мариупольцев вышли на рубежи, окопы, блиндажи, вовремя подготовили опорные пункты. И сейчас Мариуполь – это крепость, крепость, которая защищает Украину с восточного направления, со стороны агрессии боевиков так называемой ДНР. Наши жители страдают от террористических актов. 24 января текущего года в результате террористического акта со стороны боевиков так называемой ДНР с российских градов было разрушено около 400 объектов. Погибли 30 жителей, более 120 раненых. Агрессов этого оказалось мало. В ночь 16 на 17 был обстрелян городообразующий поселок Сартана. Там не было военных. 122 дома повреждено, 5 прямых попаданий разрушенных полностью. Три погибло, шесть раненых. Погибают воины, которые героически защищают наш город, наш край, нашу Украину. Погибают бойцы добровольческих батальонов, пограничники. Погибают славные представители правоохранительных органов. Я предлагаю, уважаемые друзья, Минутой молчания почти светлую память тех, кто защищает, кто погиб, защищает наши города, наш край, Украину, мирных жителей. Мы с огромным интересом отнеслись к политическому проекту «Наш край». Мы видим наше будущее, связанное с этой политической партией. Мы видим ту перспективу, которая открывается перед нашей городской громадой. Прошедший год показал, как много в нашем городе людей доброй воли, волонтеров. Только на последнем мероприятии за восстановление Восточного мы вручили благодарность 16 волонтерам, среди которых хозяйственники, предприниматели, учителя, врачи, люди доброй воли. И я вижу свою задачу – сделать все, чтобы они пришли в новый городской совет. У них нет материальных возможностей, достаточных, может быть, чтобы соревноваться с более богатыми. Но я хочу сказать, что их патриотизм, их гражданская позиция заслуживает уважения. И я думаю, жители нашего города, городская громада сделает правильный выбор. Он заключается в том, чтобы мы провели децентрализацию. В этом есть огромная необходимость. Необходимость в том, чтобы мы в сжатые сроки восстановили разрушенный восточный, разрушенную сортану. Мы не сможем вернуть жизни наших людей. Но я уверен в том, что объединив усилия наших жителей, лидеров наших региональных нашего города, мы сделаем все для восстановления разрушенного в нашем городе. Мы сделаем все, чтобы защитить наших земляков. И я хочу сказать, что в новый городской совет должны прийти действительно патриоты, патриоты города нашего края Украины. Мариуполь и Украина – это единое целое. И в этом, на этих позициях стоит абсолютное большинство жителей нашего города. Уважаемые друзья, мы переживаем очень сложный период. Мариуполь, как никакой другой город, ощущает сложность этого момента, этой ситуации. И я с этой трибуны хочу сказать слова огромной благодарности нашим землякам, нашим друзьям, практически все города, все области откликнулись на беду. В восточном. В наш город пошли караваны машин, и мы в сжатые сроки восстанавливаем все необходимое. Мы очень благодарны всем жителям Украины за поддержку нашего города. Спасибо вам большое. Добрый путь. сложно понять, как Э, насколько я помню, вы на выборы идти не собирались. Да. От наших. Но с одной стороны, вы как соучредитель партии "Наш край", угу. секретарь вашего Гурсвета Мариуполе, представитель оппозиционного блока. Я не знаю, кто он представляет, как мне об этом говорить. Ну, по крайней мере, он с депутатом белым на всяких, всяких мероприятиях участвует. Ну, да. давайте так. Вы не боитесь, что начнется какая-то борьба, жесточенная бойца. вопросы вы задавайте? Если у вас есть вопросы ко мне, я отвечу. Да. Есть, Но как, я будет, даже... как будет партия в Мариуполе строиться? А кого вы видите кандидатом в мэры? Я вам сказал, это будут волонтеры, которые работали на город. Это кто-то из них будет, да? На практически все. Я имею в виду на мэра.